В нашем мире столько сомневающихся людей, которые говорят: «Ты не сможешь, у тебя ничего не получится, это невозможно». И это нормально, потому что они много разочаровывались в жизни. Я всегда говорил людям: заменяйте все «нет» на «да». Вместо «ты не сможешь это сделать» всегда с уверенностью говорите: «я смогу это сделать». Запомните, вы способны на все, даже если вас окружают нытики и скептики. Но когда вы сами начинаете в себе сомневаться, вот что действительно опасно. Потому что тогда вы себе говорите: если мой план не сработает, то у меня есть запасной план. И тогда вы уже начинаете задумываться о запасном плане. И каждая мысль, которую вы вкладываете в запасной план, забирает энергию из вашего основного плана. Очень важно понимать, что мы действуем лучше, когда у нас нет другого выхода. Потому что запасной план становится вашей подстраховкой, которая гарантирует то, что даже если вы проиграете или упадете, у вас есть что-то еще, что подстрахует вас. И это плохо. Вы не выкладываетесь на все 100.